Здравствуйте, ребята! Итак, у нас с вами сегодня тема урока в продолжение темы «Рельеф Земли». Мы с вами сегодня должны изучить рельеф дна Мирового океана. То есть мы с суши передвигаемся в Мировой океан. Но для начала я хотела бы узнать, в каком настроении вы пришли на урок. И поэтому с помощью наших карточек светофор, пожалуйста, покажите мне зеленый цвет, если вы готовы к работе на уроке, если вы настроены на урок позитивно, желтый цвет, если вы уже подустали к 5-му уроку нашему, и красный цвет, если вы совсем отказываетесь работать на уроке, что, я надеюсь, я не увижу. Да? Но, собственно, я этого и не вижу. Очень хорошо. Итак, у большинства из нас настроение на урок позитивное. У меня тоже, вот я вам показываю свое настроение, но заодно я вам тут же напоминаю, что сегодня мы с вами работаем по методу неподнимания руки. У меня есть стаканчик с вашими именами, поэтому я вас буду вызывать с помощью этих моих карточек. Сами, пожалуйста, руку не поднимайте. Итак, посмотрите, пожалуйста, на доску внимательно. У нас на доске перечислены основные термины, с которыми мы сегодня будем работать. Нарисована шапка таблицы, с которой мы будем сегодня работать. И теперь еще я вам задам ключевой вопрос. И все для того, чтобы сформулировать цель урока и на что узор. Итак, ключевой вопрос звучит следующим образом. Я вам сейчас говорю размеры Мирового океана, а вы подумаете над вопросом. Итак, Мировой океан имеет среднюю глубину около 4000 метров. 4300 метров, если быть точным. 4 километра, больше. Глубина самого глубокого места в Мировом океане составляет около 11 тысяч метров. Сколько мы уточним сегодня на уроке. Итак, теперь подумайте ответ на вопрос такой. Какую форму имеет дно Мирового океана или какого-то отдельного океана? Например, какую форму имеет дно Тихого океана? Как вы бы ответили на такой вопрос? Шкрадёк. Я думаю, что дно Мирового океана имеет Плоскую форму. Так. А Андрей Макаревич что думает по этому поводу? То, что дно Мирового океана выгнуто вниз, как тарелка. Вогнуто, наоборот, да? То, что дно Мирового океана имеет вогнутую форму. Садись. Так вот, скажите мне, пожалуйста, с помощью метода светофор, кто из вас поддерживает эту мысль, что дно Мирового океана имеет вогнутую форму? Покажите зеленый цвет, если вы сомневаетесь, желтый, и красный, если вы не согласны с этим утверждением, что оно вогнутую форму имеет. Желтый, то есть некоторые сомневаются все-таки. И это правильно, потому что на самом деле, я вам уже сейчас говорю в начале урока, что дно Мирового океана имеет не вогнутую форму. А какую форму, мы с вами об этом скажем к концу урока. И те, кто сомневаются, очень хорошо. Те, кто зелененький показал мне сейчас цвет, мы будем работать с этим и до конца урока что-нибудь изменим, я надеюсь, в вашем мировоззрении. Итак, скажите мне, пожалуйста, исходя из всего сказанного и написанного на доске, какую цель урока мы перед собой можем поставить сегодня на урок? Какая цель у нас сегодня урока? Итак, цель урока. Подумали. Света Федоровна. Узнать, какие могут быть глубоководные впадины в океане. Да, ты видишь у нас, значит, глубочайшие впадины, глубоководные впадины в океанах мы сегодня должны изучить. Волкова Даша. Рельеф, да. Рельеф дна мы изучим. Так, хорошо. И Куба. Мы узнаем, в каких океанах есть какие глубоководные впадины, самые их ее глубину. Так, то есть ты видишь опять же, что написано в таблице. Очень хорошо. Катя Никитина, еще какая цель урока у нас с вами? Заполним таблицу. Ну и, конечно же, мы обратимся к определениям, которые написаны на доске, и узнаем, в чем отличие между ними, что обозначает каждое из этих определений. Это цель урока. Теперь давайте быстренько сформулируем наш узор. Значит, к концу урока у нас с вами написано на доске вот эти вот 4 термина. У нас с вами есть таблица. Ключевой вопрос. Давайте, пожалуйста, попробуем сформулировать наш узор. Итак, Надя Фискова. Я отвечу на даденный нам вопрос. Какие вопросы тебе дали? Что такое материковый обмен, материковый склон, ложный океан, Да. глубоководная жила? Молодец. Значит, я сейчас буду записывать вот эти вот основные на что чтобы вы имели их перед глазами.
глазами. Итак, мы дадим к концу урока, каждый из вас будет стараться дать определение терминов. Дадим определение терминов. Еще, Ангелина, что к концу урока ты сможешь сделать? Я смогу заполнить таблицу. Я заполню таблицу. Молодец. Значит, заполненная таблица говорит о том, в конце урока, если она у нас будет заполнена, заполню таблицу. Заполненная таблица будет говорить о том, что вы достигли цели урока. Еще, как нужно сформулировать нашу бузу на урок на сегодняшний? Саша? Отвечу на вопрос, который вы задали в начале урока. Так, ключевой вопрос, мы найдем на него ответ и попробуем его сформулировать. Правильно. Значит, вернемся к ключевому вопросу и ответим на ключевой вопрос. Ответим на ключевой вопрос. Я сокращенно записываю, чтобы быстрее писать. На ключевой вопрос. И еще какую нашу бузу мы поставим перед собой. Для чего у нас карта висит, для чего у вас у каждого лежат атласы на доске, то есть на партах. Для чего это у нас все? Даник Бирюков? Научиться определять непочеряющие впадины, Только когда мы говорим про нашу бузу, надо сказать «я буду», да? Да. Показывать. Покажу на карте. На карте глубоководные впадины. Вот нашу бузу сформулированы. Мы не будем их сейчас записывать в тетрадочку себе. Вот они у нас есть на доске. Итак, мы поработали с вами, узнали на уроке много нового, я надеюсь. И теперь проверим, насколько мы достигли наших целей. Насколько мы достигли цели, нам поможет узнать нашу бузу. Возвращаемся к нашему бузу и посмотрим. Значит, мы должны были к концу урока научиться давать определения. Да? Посмотрим, можем ли мы дать определение этим терминам. Но поскольку мы их только сегодня узнали, поэтому я вам буду давать определение, а вы будете находить, какому термину из тех, которые есть на доске, это определение соответствует. Итак, что мы должны сделать? Опять, при помощи нашего пособия мы показываем букву, которая соответствует тому термину, про который идет речь. Вы должны будете показать мне А, Б, В или Г, если вы считаете, что ответ А, открывайте быстренько буквочку А. Постарайтесь сами это сделать самостоятельно, не смотреть на соседей. Вдруг у соседа неправильно. Итак, значит, вот у нас буквы написаны возле каждого из терминов. Я читаю определение, а вы, пожалуйста, определите, к какому термину оно подходит. Переходная, наклонная область, подводная окраина материка с глубинами от 200 до 2500–3000 метров. Итак, переходная наклонная область подводной окраины материка с глубинами от 200 до 2000–3000 метров. Что это у нас? Внимательно будьте, не смотрите на окружающих, сами давайте ответ. Итак, у нас один ответ В, я вижу, да? А ответ даже есть, так? А все остальные ответили Б. Действительно, правильный ответ Б. Вам, Настя с Викой, нужно будет дома еще очень внимательно к этому вопросу отнестись и с терминами поработать активнее. А все остальные молодцы. Следующий термин – океаническое дно. Выберите, пожалуйста, из предложенных терминов океаническое дно. Океаническое дно. Так. Подумайте. А. Ответ один есть. Так, второй ответ А. Третий ответ А. У вас что, Вика? Б. Так, но большинство из вас отвечает правильно. Итак, все, кто открыл мне сейчас карточку с ответом А, вы, конечно, не правы. И океаническим дном называется ложа океана. Вы были, наверное, немножко невнимательны на уроке. То, что, Вика, ты второй раз отвечаешь неправильно, говорит о том, что тебе очень хорошо надо с терминами поработать или взять помощники тех, кто второй раз уже показывает все правильно. Итак, третье определение.
Подводная окраина материка с глубинами до 200 метров. Подводная окраина материка с глубинами до 200 метров. Выберите, пожалуйста. Подводная окраина материка с глубинами до 200 метров. Подводная окраина материка, все определились, с глубинами до 200 метров. Итак, вы все ответили А, вы молодцы. Это правильный ответ. И последний термин, выберите, пожалуйста, что у нас здесь длинное и узкое понижение дна океана с глубинами свыше 6000 метров. Длинное и узкое понижение дна океана с глубинами свыше 6000 метров. Так, вы все, насколько я вижу, Вика, выделяемся. Вы все ответили Г, это тоже правильный ответ. Молодцы. Хорошо. Итак, в большинстве своем мы с вами усвоили эти термины. Вика, я тебе рекомендую поработать дальше дома с терминами, а все остальные молодцы. Таблицу мы с вами заполнили. Теперь у нас с вами следующая задача – вспомнить ключевой вопрос. Итак, ключевым вопросом, я напоминаю, был такой вопрос. Какую форму имеет дно океана? Например, Тихого океана. Возьмем его как самый большой по площади. Итак, покажите мне, пожалуйста, с помощью светофора, знаете ли вы ответ на ключевой вопрос, как вы думаете сейчас. Если вы покажете мне зеленый цвет, я пойму, что вы все готовы ответить на вопрос. Ну, тот человек, который показывает. Если желтый, то вы сомневаетесь, что можете ответить на вопрос. А если красный, то, значит, вы не знаете ответа на вопрос. Покажите мне, пожалуйста, как вы готовы ответить на ключевой вопрос. Так, вот у человека я вижу желтый цвет, у остальных зеленый. Тогда, значит, на ключевой у нас вопрос ответит Настя. Поскольку Земля большая, а ее радиус с вами около 6000 километров, а глубина океана в среднем 4 километра, океан большой по площади, но океан имеет выпуклую форму. Все поняли, что она сказала? Очень быстро она говорила. Итак, она говорит о том, что радиус Земли большой, 6371, если быть точно, да, километров. Глубина океана всего лишь в среднем около 4 километров. А это очень мало по сравнению со всем радиусом Земли, поэтому все-таки ложе океана или дно океана имеет выпуклую форму, потому что Земля имеет форму шара. Правильно, значит, ответ на ключевой вопрос получен, я надеюсь, даже вам, кто сомневался, уже теперь нету никаких сомнений. И последнее, на что БУЗУ наше было, умеем ли мы показывать на карте, сейчас глубоководные впадины проверим. Итак, в любом океане, пока первому человеку на выбор, в любом океане покажите, пожалуйста, глубоководную впадину. Надя. Я хочу показать, что в Тихом океане есть Марианский желоб. Его глубина составляет 11202 метра. 11022. 20, да, 22 11022 метра. Так, молодец. Следующий океан. Даник. В Атлантическом океане находится желоб Пуэрто-Рико. Его глубина 8742 метра. 8742 метра. У нас на карте все подписано, есть много подсказок, поэтому, пожалуйста, следующий. Паша. В Индийском океане находится Азорский желоб. Его глубина 7290 метров. 209 метров, правильно. Вот у нас прямо подписано. Самое глубокое место Зонского желоба. Так, показали. А в Северном Ледовитом океане глубоководные впадины. Что, Вероника? В Северном Ледовитом океане. Так, глубоководных впадин в Северном Ледовитом океане нет. Итак, мы ответили с вами и на последний вопрос, на что будет. А теперь, для того, чтобы завершить уже наш урок окончательно, давайте, пожалуйста, ответим на вот эти вот ключевые вопросы, которые обычно я открываю. Итак, на уроке я узнал, что для меня было трудно, что вас удивило или что вы хотели бы запомнить с урока. Выберите какой-то один, любой, с
самый приятный вам вопрос. Попробуйте сейчас на него ответить. На любой из этих вопросов дайте мне ответ. Итак, Катя, какой ты вопрос выбираешь? Катя, первый вопрос. На уроке я узнала что? Что ты узнала? Что лужа океана выпуклой формы. Вот видите, сработал ключевой вопрос. Дальше. Дегтярева Настя. Еще раз у нас. На уроке я узнала, что глубина океана в среднем 4300 метров. 4300 метров. Все, вот узнала. И теперь еще больше узнала. Не будем теперь путаться. Километры и метры. Итак. Так, Песькова Надя. Какой вопрос тебе? На первом. Я хочу ответить на первый вопрос. На уроке я узнала, что существует 3 желоба. Марианский, который находится в Тихом океане, Зонский, который находится в Индийском океане, и в Атлантическом находится Пуэрто-Риканский. Пуэрто-Риканский желоб. Даже то, что мы узнали, нам все равно надо закрепить, правильно? Так, Костя, какой ты вопрос выбираешь? Для меня было трудно узнать, что лужа океана имеет выпуклую форму. Трудно осознать это, да, что оно имеет выпуклую форму, хотя очень хочется, чтобы оно было вогнутое. Ну, тоже хорошо. Так, а вот кто выбрал второй, там, третий, то есть третий, четвертый вопрос? Никто не выбрал? Саша Шкабарин, какой вопрос выбрал? Я хотела бы запомнить, что в Северо-Ледовитом океане нет желобов. Так, хотела бы запомнить, что нет желобов. Хорошо. Спасибо вам за урок сегодня. И приступаем сейчас к домашнему заданию.